Шановні депутати, 7 грудня в Україні відмічається День місцевого самоврядування. Тому 5 грудня о 17 годині я всіх вас запрошую в ресторанно розвлекательний комплекс, який правильно каже, який називається Мастер на Васовке, для того, щоб там відмітити... Ну, цей день там е, є поздоровлення для депутатів і, е, з області, і місцеві грамоти. Ну і там, звичайно, привітаємо один одного, послухаємо музику, побасіруємо трохи. Хоч і така ситуація, але життя продовжується, тому я дуже дуже вас запрошую всіх максимально е, хто зможе і відкласти свої звичайно, Якісь справи невідкладні, але ж все таке у цій каденції у нас, у нас останній день місцевого самоврядування, коли ми можемо разом зібратися. Я думаю, що до транспорту ми ще через раду отримаємо там побажання і це все організовано буде, щоб потім доставити до міста із листа. Привет, ребята. Сейчас вы прослушали приглашение мэра во время сессии на пир во время войны. Я так хочу его назвать, потому что это не что иное, как лицемерное празднование праздников надуманных для достижения каких-то своих целей, наверное, куларных мыслей. Хочу разобрать это обращение по полочкам в части того, как наш мэр обращается к депутатам и в части того, насколько высоко его неуважение вообще к тому, что происходит в стране, что происходило на Майдане. Мы все знаем, как он себя вел во время Майдана, мы знаем, как он ведет себя после. Это вызывает у меня огромное возмущение, я просто недоволен, я крайне возмущен меня вызывает негодование, такое поведение людей, которых мы выбирали, которые являются продолжением наших рук, наших помыслов. И, и что они творят, и насколько это выглядит лицемерно, кощунственно и насколько мне это неприятно. Значит, мне очень понравилось, как он ха -ха, назвал э, ресторанно-развлекательным комплексом, гостинично-ресторанный комплекс «Мастер». То есть это оговорка четкая по Фреду, когда человек хочет поразвлекаться, ему э, плевать. Он тут, э, я говорил себя по Фрейду по этому поводу, что все-таки даже название того заведения, куда он приглашает, он, оговорившись, называет развлекательным. Поэтому хотите развлекаться во время того, когда наши ребята, наши соотечественники, молодые парни, отцы, сыновья мерзнут в окопах, не получив даже теплых вещей, вы будете бухать, мэр будете вальсировать, как вы сказали, вальсируйте. Смотрите, чтобы этот вальс не был для вас последним. Мне очень интересно так порарезало слух. Вид на вид кладни справы. Интересненько. Вы, наверное, даже не поняли, что с На вид справа справы, нажали. вид класты неможливо, потому что и есть на априори. Смотрите сами за своей речью, потому как вы лицо, которое представляет наш город, и, соответственно, представляет нас, людей, живущих в этом городе. Нам стыдно за вас, пане Котенко. Интересное слово сказал мэр, говоря, что у них это последняя возможность. Дай бог, чтобы это была последняя ваша возможность погулять на таком празднике и в целом в такое время, потому как я сделаю все возможное. И наши активисты, которые ко мне присоединятся, которых я призываю всех, кому не безразлично, то, что происходит в городе, в стране, присоединились и призываю к акции. Я тоже призываю всех отпраздновать этот веселый праздник, который будут праздновать в ресторанах гостиничном комплексе мастер 5 числа в 17.00. С шинами, покрышками, плакатами, флагами, гимном Украины, патриотическим настроением. Давайте, ребята, соберемся и поможем отпраздновать нашим депутатам и мэру этот праздник более достойно, нежели они придумали. Мы напомним им, кто они, где они и зачем они пришли туда. Они пришли представлять наши интересы. Если вам плевать, если вам все равно... Это один вопрос. Но мне не плевать, и мне не все равно. Я призываю тех же людей, которым не все равно и не плевать присоединиться к этой акции. В пол пятого у ресторана гостиничного комплекса «Мастер» я буду вас ждать. Значит, берем с собой теплые вещи, берем с собой чай и так далее и тому подобное. А напоследок я хочу задать некоторые вопросы. Такие полуриторические вопросы. После каких событий у вас, товарищ мэр, жизнь продолжается? Что-то произошло у вас плохое? Вы опечалены? Может быть, у вас кто-нибудь погиб в зоне АТО? Или, может быть... На Майдане по башке получили. Или, может быть, я не знаю, там что-то произошло такое непоправимое в вашей жизни, что вы так опечалены чем-то, но успокаиваете себя и говорите, что жизнь продолжается. Интересно, блин, после чего у вас жизнь продолжается? Я этого не понимаю. Вы расстанетесь с кормушкой? Да дай бог, всем все только вздохнут и перекрестятся. Следующий вопрос. За чьи деньги пир? Мы все прекрасно понимаем, ничего так просто так в этой жизни не делается. Что мы будем вкладывать депутатам в головы на этом мероприятии? За что и какие грамоты кому будут вручаться? Вообще непонятна позиция. Поедем, повальсируем, погуляем. Соберите деньги, соберите детей, устройте праздник чаепития для деток. А вы сами хотите погулять. Не нагулялись? Мы все прекрасно следим за вами, знаем, какие деньги вы тратите на себя и на свои нужды какие хоромы у вас строятся и так далее не будем перечислять и вдаваться в подробности но все это на виду у нас следующий вопрос сколько будет продолжаться сей беспредел адресую этот вопрос в принципе жителям города сколько вы будете это терпеть как можно терпеть вообще такое э, открытое лицемерие пренебрежение вообще власти к вам вас же забыло, сдерживают. вам это не надоело поэтому задумайтесь жду вас всех в полпятого. У ресторана развлекательного, как назвал ему мэр, комплекса. И поразвлекаемся вместе с ним. Очень буду ждать. Всего доброго. До свидания.